В эфире новости, студия Анастасия Кобызева. Здравствуйте. Вот главные темы. Якутия возглавила топ-5 регионов страны по поддержке малого и среднего бизнеса. Никто, кроме нас, 90 лет воздушно-десантным войскам, как крылатая пехота, отмечает свой профессиональный праздник. Двое медвежат играли в море у берегов Сахалина. Их забавы заснял пользователь Instagram. Обстановка с лесными пожарами стабилизировалась на территории Среднеколымского района. Огонь у села Лека-Кёль локализован, создана минеральная полоса. На этом пожаре с местными силами работает аэромобильная группа МЧС. В Сватае идет плановое тушение очага в 2 километрах от села. Там работают 70 человек. В селе Эбях огнеборцы непрерывно осматривают локализованный очаг в 6 километрах от населенного пункта для того, чтобы не допустить возобновления лесного пожара. Еще 54 человека в Якутии заболели новой коронавирусной инфекцией. Это данные регионального оперштаба. Больше всего инфицированных в столице республики 42 человека. Также новые случаи выявлены в Амгинском, Верхневилюйском, Мирнинском, Намском, Нюрюнгринском, Нюрбинском, Хангаласском и Чурапчинском районах. Один пациент с COVID-19 скончался. Якутия возглавила топ-5 регионов страны по поддержке малого и среднего бизнеса. По информации регионального Минпреда, Фонд развития предпринимательства республики с самого начала пандемии актуализирует линейку кредитных продуктов для поддержки предпринимателей. Займы по ставке 3% годовых на покрытие кассовых расходов по зарплате, аренде, на пополнение оборотных средств и рефинансированию дорогих банковских кредитов. Министерство предпринимательства региона подготовило предложение в адрес Минэкономразвития о дополнительной капитализации Республиканского фонда развития предпринимательства. Об этом рассказала глава ведомства Ирина Высоких. В Якутию с рабочим визитом прилетел руководитель Почты России на Дальнем Востоке Максим Костин. Он осмотрел ряд объектов городских почтовых отделений и отметил положительные изменения как в продвижении электронных и цифровых услуг, так и уровне заработной платы сотрудников. Максим Костин встретился с исполняющим обязанности заместителя председателя правительства Якутии Сергеем Местниковым. Они обсудили ряд важных вопросов, в том числе возможность предоставления муниципальных площадей для размещения объектов Почты России с целью сокращения трат на аренду помещений для нерентабельных почтовых отделений. В мае этого года в Якутии мы подняли заработные платы основному производству на 20%. Это операторы связи, почтальоны, работники вспомогательного производства. При этом мы обсудили с правительством Якутии вопросы поддержки Почты России по направлениям перевозок в труднодоступные населенные пункты и обеспечения там услуг почтовой связи. 30 миллионов рублей получат 4 библиотеки Якутии в 2021 году. Деньги поступят из федерального бюджета в рамках национального проекта «Культура». В библиотеках республики будет произведен современный ремонт, поступит новая техника, мебель и книги. Средства на полную перезагрузку библиотеки выиграли в ходе конкурса среди 82 регионов. Якутия стала единственным субъектом страны, получившим такую сумму. Отмечу, что по итогам прошлого года самыми посещаемыми организациями культуры республики стали именно библиотеки, куда пришло более 4 миллионов 240 тысяч человек. А республика вошла в тройку самых читающих регионов страны. День воздушно-десантных войск сегодня отмечается в России. Крылатная пехота – уникальный род войск, который целиком носит почетное звание гвардейского. Самый мобильный, технически оснащенный и, конечно, престижный. За девизом десантников «Никто, кроме нас» глубокие традиции. Ровно 90 лет назад на учениях под Воронежем были выброшены 12 парашютистов. Первое десантное подразделение. В наше время ВДВ – это десятки тысяч солдат и офицеров. Сегодня в Якутске десантники возложили цветы к памятнику участникам боевых действий. А на площадке автодрома ДОСАВ прошли показательные тренировки по укладке парашюта, сборке и разборке автомата и стрельбе из пневматического оружия. Это наиболее подготовленные войска. И, естественно, десантники – это не только физическая подготовка, но и в первую очередь это десантный дух. Конечно же, в этот праздник мы будем вспоминать ребят погибших, которых с нами нету. Конечно же, мы будем поздравлять всех, кто жив, желать здоровья.
Министр обороны России Сергей Шойгу принял участие в праздничных мероприятиях, посвященных 90-летию со дня основания воздушно-десантных войск на подмосковном полигоне Алабино. Ранее утром министр также присутствовал на молебне по случаю 320-летия службы тыла в главном храме вооруженных сил. Сегодня десантники по традиции встречаются со служивцами, чтобы вспомнить боевое прошлое. Про них пишут песни и сочиняют мифы. Какие из них реально, узнавала Марина Крутихина. Каждый год по всей стране в первые дни августа новостные ленты пестрят информацией об инцидентах с участием агрессивных мужчин в тельняшках. Бьют бутылки и купаются в фонтане. Именно так многие представляют десантников. Для ленчанина Богдана Даньшина это будет первый праздник. Он отслужил всего пару недель назад, но точно знает, как должен себя вести настоящий десантник. Отмечать, в принципе, по-культурному надо. Нас учили, бутылки об голову не бьем, в фонтанах не купаемся, это все бред. Спокойно отмечаем, собираемся группами. Есть минимум 3 версии о купании в фонтанах. Согласно первой, она заменяет умывание родниковой водой, которая защитит солдат от неудач. Вторая – народная. По поверьям запрещалось купаться после 2 августа. А вот третья – романтичная. В воде отражается небо, которое считается стихией войск. Ни одно из них десантники не подтверждают. А вот бутылки действительно об голову бьют. Бьют, но только в армии. На показательных выступлениях, на гражданке нет. Если хотите показать свое уважение к десантнику, никогда не называйте его ВДВшником. Ветераны признаются, это обидно. А вот расшифровать ВДВ как войска дяди Васи можно. Дядя Вася – десантник номер 1. Василий Филиппович Маргелов. Именно он сделал воздушно-десантные войска такими, какими мы их знаем. С его именем связан их авторитет. Еще один миф. У всех десантников есть отличительное тату. Никто, кроме нас, за ВДВ или изображение парашюта. Частично это не миф. В основном на руке делают небольшую надпись за ВДВ. Ну или уже уходя на дембель, кто-то там, если хочет, кто делает там парашюты, самолеты и так далее. Годы службы. Ну не у всех. Наверное, 50 на 50. Все чаще в день ВДВ десантники делают добрые дела. Например, убирают мусор в городе. И обязательно собираются все вместе, чтобы прийти на митинг. Возложить цветы к памятнику воинам-интернационалистам. Обычно в памятном месте встречаются сотни единомышленников. В чем точно себе не откажут голубые береты в свой праздник, это в катании на машинах с флагом наперевес. Конечно, с соблюдением всех правил дорожного движения. Марина Крутихина, Анатолий Гуськов. Телеканал «Алмазный край». Памятник первопроходцам-шоферам отреставрируют в Мирном. Стела находится в 4 километрах от города. По данным электронного аукциона, на ремонт предусмотрят более 4,5 миллионов рублей. Работы пройдут в рамках проекта по сохранению объектов культурного наследия. Какие еще архитектурные формы преобразятся в этом году, расскажет Анна Брянская. Декоративному панно с якутским богатырем и красавицей больше полувека. Правда, сейчас героев эпоса не разглядеть. Обшарпанное изображение, утраченные чеканки и облезшая краска. В таком состоянии историческое наследие находится уже много лет. Изображения были сделаны в технике сграфита. Это способ, при котором на стену наносится несколько слоев штукатурки разного цвета. А затем процарапывают рисунок. Когда именно панно появилось на фасадах пятиэтажек, архитекторы сказать не могут. В архивах нет информации. Но, по словам местных жителей, в 70-х изображения уже красовались на домах. Покраску обновили лишь единожды перед 50-летием Мирного. Как вы считаете, их нужно реставрировать или стоит деньги потратить куда-то в другое место? Ну, я думаю, стоит, конечно, реставрировать. Это же украшать будет город. Стоит, но кто это делать-то будет? Де юре городская администрация, де-факто никто. О том, что чеканкам нужно вернуть былую красоту, архитекторы говорили еще в 2017-м. Затраты на реставрацию планировали включить в бюджет 2018-го. Для определения начальной максимальной цены мы направляли соответствующие запросы не менее чем в 5 адресов, получили не менее 3 предложений цены. В текущем году и на следующий год реставрация не предусмотрена.
А доктору Айболиту с друзьями меньшими уже 20 лет. Героев сказки установили одновременно со сдачей здания детской поликлиники в 1999 году. Эстетику литературные герои, конечно, потеряли. А все потому, что профессиональные скульпторы этими фигурами не занимаются. Все на плечах медиков. Изыскиваем средства, проводим косметические ремонты и такие вот, чтобы текущие ремонты. Все, что касается, чтобы самое главное, чтобы выглядело очень хорошо. На данный момент ремонт уже делается. Еще одна малая архитектурная форма, которую местные жители называют «медведь и крокодил», в этом году тоже преобразилась. Точнее, это сделали работники управления ЖКХ. Сами герои «Краденого солнца» в реставрации не нуждались, а вот постамент разрушился. Его обновили. Таким мелким объектам, как правило, не уделяют должного внимания. Они не представляют исторической ценности, но именно они создают общий облик города. С ними фотографируются гости и жители алмазной столицы, ими любуются. Единственный выход – сохранить первозданный вид, самим бережно относиться к необычным памятникам. Анна Брянская, Кирилл Шолохов, телеканал «Алмазный край». Проект по авиаучету белых медведей стартовал в Арктике. Эксперты планируют оценить численность и распространение этих животных, состояние особей в летний-осенний период, а также определить уровень загрязнений мест обитания. Все это позволит спрогнозировать будущее всего региона в целом. Тестовые авиаучеты будут проводить с борта самолета-амфибии Ла-8. За 20 дней он пролетит по 8 маршрутам над водами Карского моря, полуостровами Ямал и Таймыр, Обской и Гыданской губами. Воздушные судна модифицировали тепловизорами, специальными фото- и видеокамерами. Два медвежонка купались и играли в море на Дальнем Востоке. Забавы животных удалось снять одному из пользователей Instagram. Правда, уникальные кадры стоили ему беспилотника. Видео житель Сахалина выложил недавно, хотя снял его 2 года назад. Подробности у Анастасии Дмитриевой. Два бурых хулигана взбаламутили Охотское море. Пост с таким комментарием выложил в сети Instagram житель Сахалина Сергей Любаченко. На видео, снятом с беспилотника, медвежата на рассвете резвятся в волнах. По словам автора ролика, животные пришли на берег еще до восхода солнца, чтобы позавтракать рыбой. Наевшись, принялись за игры. В какой-то момент один из детенышей начал играть в песке. И чтобы снять это зрелище, оператор направил дрон слишком близко к мордочке хищника. Дальше мелькнувшее окружающее пространство, песок и надпись о блокировке мониторов описывает увиденное хозяин аппарата. Чтобы спасти кадры, он использовал петарды. Взрывы спугнули животных в лес. Спасти беспилотник не удалось. Зато у видео уже 4500 просмотров. Мы продолжаем следить за развитием событий. Оставайтесь на нашем телеканале.